давайте рассмотрим конструкцию приорского поршня. Для сравнения я возьму поршень с восьмиклапанной девятки. Для сравнения это не принципиально, потому что конструкция поршней на ранних вазовских двигателях она идентична. Когда появился приоровский двигатель, уже начиная с него, конструкция поршней резко изменилась. Приоровский поршень имеет очень узкую юбку. Эта юбка почти в 2 раза уже, чем на поршнях предыдущих вазовских 16-клапанников. Это нагруженная сторона, сторона выпуска. Не нагруженная сторона, сторона впуска, юбка этой стороны еще уже, чем противоположно. Здесь она точно раза в 2 уже, чем на поршнях предыдущих вазовских 16-клапанников. Эта юбка на поршне, она как бы центрирует поршень в цилиндре, чтобы он не болтался. Общая площадь соприкосновения приоровского поршня со стенками цилиндра в 2 раза меньше, чем на предыдущих вазовских 16-клапанников. Получается, что сам поршень начинает болтаться в цилиндре. По сути дела, сам поршень в цилиндре центрует поршневые кольца. Даже вот если поршень штырном ровно поставить, видите, впуск перевешивает из-за того, что ось поршневого пальца смещена ближе к выпуску. И когда наступает в цилиндре рабочий ход, поршень движется вниз, возникает небольшой крен поршня относительно стенок цилиндра, в результате чего нагруженная юбка поршня начинает контактировать со стенкой цилиндра. И отсюда появляется износ. Это нагруженная сторона, а на ненагруженной стороне износ совсем незначительный. И получается, что на приоровском поршне и так общая площадь соприкосновения со стенками цилиндра очень маленькая, в 2 раза меньше, чем на предыдущих моделей 16-клапанников. Так еще наступает очень быстрый износ, и в результате чего появляется стук из-за того, что поршень болтается в цилиндре. Поэтому, чтобы избавиться от данной проблемы стука поршней, нужно заменить заводские приоровские поршни на бесстыковые харьковской фирмы «Автомат». При их установке мы убиваем одновременно 2 зайцев. Это, во-первых, юбка на автоматовских поршнях, она будет значительно шире, чем на заводских приоровских. А во-вторых, выемки под клапана на тех поршнях сделаны более глубокие, что исключает встречи клапанов с поршнями при обрыве ремня ГРМ. Вот такие вот поршни. Комплект поршней стоит всего 2000 рублей. Как мы видим, копия приоровских, то есть ставится на родной шатун со своими же кольцами поршневыми, но имеют большие стыковочки под клапана. При этом, как мы видим, есть вытеснитель, то есть украинцы таким образом пытались компенсировать снижение степени сжатия, которое снижается вследствие увеличения объема выборок поршня. Юбочка шире, чем у заводских. Вообще, при разработке приоровской шатунно-поршневой группы и при разработке нового привода ГРМ принимала участие американская фирма Federal Model. Сам шатун сделан, на мой взгляд, достаточно грамотно. Я бы сказал, это идеальный шатун для атмосферного двигателя. Но конструкция поршней и, что самое главное, конструкция газораспределительного механизма оставляет желать лучшего. АвтоВАЗ заявляет, что механизм ГРМ ходит 200 тысяч километров. На самом деле информация полностью не соответствует действительности. Потому что уже на новых автомобилях, которые прошли 10, 15, 20 тысяч километров, рвется ремень ГРМ. А рвется он, на мой взгляд, потому что
на приоре обводные ролики не имеют отбортовки. Но что самое важное, они, если я не ошибаюсь, китайского производства. Быстро изнашиваются и начинают люфтить. Из-за люфта сползает ремень ГРМ, и в результате чего поршни с клапанами встречаются и вперед на сервис. Поэтому, чтобы выйти из данной ситуации, нужно установить харьковские бесвтыковые поршни, полностью избавиться от приоровского механизма ГРМ и поставить механизм ГРМ от двенашки. Так как рисунок протектора на приоровском ремне ГРМ более округлый, вот эти вот зубья на ремне более округлые, а на двенашке они с более острыми углами. Отсюда следует, что шкивы спидвалов, помпа, шкив коленчатого вала не взаимозаменяемы. Тем самым вы избавитесь от проблем, связанные с обрывом ремня ГРМ, избавитесь от того, что при обрыве ремня ГРМ поршни с клапанами будут встречаться, но и в целом повысите ресурс двигателя. Участие американской фирмы в разработке приоровской ШПГ и привода ГРМ, ее результаты деятельности налицо. Никакого увеличения ресурса быть не может. Все как раз таки сделано наоборот. Всем пока.